Привет! Мы зашли сейчас в квартиру. Это однушка в центре города. Стоит 1750 в месяц. Но такая вот дико старая. Какие-то кнопки тут непонятно зачем. А замок вообще старый. И сразу при входе вот такая вот кухня и шкаф. Кухня-шкаф. И тут комната. Называется living room. Какой-то такой пол. Стены такие страшные. Но зато есть камин. Еще ни разу не видела здесь. И походу он рабочий. В квартире камин. В общем, тут есть посудомойка даже. Ужасно старая. Холодильник более или менее. Наверное, отключен. Хотя от него холодом чуть несет. Кстати, нормальный. Плита. Ну, плюс-минус. Нету этих железных закруток, и то хорошо. Очень старые шкафы. Такого даже еще не видела. Вытяжка. Но, по крайней мере, не так засаленная кухня. Куча дырок везде в стенах. Вот мойка. Плитка такая на полу. Очень старая. Тут все. Вода есть. В общем, смотрите, какие шкафчики. Да? А как же это дело открывается? А, вот так. В общем, стены все в дырках. Да, вот картины какие-то видно висели. Так, на дальше стены. Ага. Вот тут вот тоже кто-то, видно, очень долго жил. И видно копоть вот такая от камина. И вот тут вот что-то стояло. И это от камина. Я думаю, что такое грязное? Это же камин полили. На камине такие шторки железные, наверное, чтобы не трещало, сюда не падало. Для дров. Не, такое, конечно, интересное местечко. И вот такой вот вид с окна на чьи-то балкончики, на террасу чью-то. Центр Торонто. Тут по окнам плетется виноград. В принципе, наверное, неплохо, но очень старая. Это отдельная комната. Между прочим, достаточно большого размера для Торонто. Шкаф. Но единственное, что тут настолько все в ужасном состоянии. Большой шкаф на всю стену, получается. Очень большой. От стены до стены. И вот тут окошко. Это, видно, батарея крошечная. Окошко. Шторы. Тут такую уборку надо делать капитальную. И вообще допотопная машинка. Я не знаю, если мы сейчас вот в своей квартире, у нас очень старющая. И она так плохо стирает, сушит. А это тем более. Это как бы две отдельные, только одна над другой. Одна, видно, стирка. Ой, я даже не знаю, как я... А, ее выдвигать надо. В общем, вот эту выдвигать надо вперед, чтобы загрузить. Это стирка, а это, видно, сушка. Видите, какие старые. Не знаю, мне кажется, 1700 дороговато. Это если кто-то, какой-то гурман захочет
взять из-за камина. Ну, ванны, они как-то везде. Вот мы в двух жили, и везде такие вот маленькие. Ну, хоть ванна есть, а не душ. Ну, в общем, вот такой вот. Большая квартира, но в таком дико старом доме, и такая старая квартира со старой техникой. 1750 в месяц. Это что такое-то вытяжка для кондиционер какой-то, да. Тут есть, получается, центральный кондиционер, да, он отапливает и охлаждает. У нас тоже так. Так, в принципе, уже неплохо. Не надо свой кондиционер вываливать в окно. То есть вот это хорошо. Ну вот так вот. Как вам такая прогулочка? Вообще такое страшненькое. Очень старый дом. И такие вот коридор. Ну, это мы как зашли, так оно сразу было видно. В общем, ну все. Спасибо за внимание. Говорите свое, пишите свое впечатление. Это я сейчас в другой угол становлюсь. Вход, кухня, шкафчик, комната с ванной и комната с камином. Маленький шкаф. Напишите свои впечатления.